Україна займає шосте місце серед 117 країн світу за рівнем утоплення із розрахунку на 100 тисяч осіб. І ми тонумо частіше, ніж тонуть люди в Австралії, в Новій Зеландії, в Америці. І при цьому, що у нас нема таких сурових умов, у нас нема таких теч, у нас немає таких океанів. І тим не менш ми тонумо. Яка причина? Доброго ранку, шановні відпочиваючі. Вас вітає пляжний патруль. Нагадуємо правила поведінки на пляжі Венеція. На пляжі забороняється розсування алкогольних напоїв та паління тінових виробів. Так, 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 Ставьте ножки, ножки ставьте сюда. Они не попадают, может их надо было связать. Сейчас такие двери, пум, и выйти их на Сейчас по течению. Все, пойдет. А потом ребята будут да. пляже Запрещено расставать алкогольные напитки по той причине, потому что жарит сильно солнце. Под воздействием алкоголя может случиться вот такая вот ситуация. Поэтому конкретно на пляже пить запрещено. На шатыре есть у тебя? Конечно. У меня все есть. У меня не то, что на шатыре, у меня есть. Есть я, раздуплятор от Бога. Дай ему пару часов поспать, и он встанет нормально и пойдет. 35 9 девятому пропал ребенок. 35-9-му пропал ребенок. Дима, Дима. Синими, ну, такие натурные. Покажите фотографии, фотографии. а, Сейчас вот мама лежит. Как вы, здесь на пляже Здесь, вот, здесь... был, да, вот, Покажите фотографии вашего ребенка. На перевале Он в желтой футболочке с собакой. Позвоните, узнайте, либо он там с собакой. Собака, собака на футболке. Клод потерялся ребенок зовут Дима в желтой футболке годика на футболке же собака нарисована. внимательно. Вон. Я его сейчас убью. Вон. Он. Я его убью. Все нашли не надо его убивать он сам в шоке Вон он все нашли Вон он вон. вон он бежит в воде Вон он все есть он сам в шоке четко смотреть за своими детьми. Это ваша первая задача на пляже. Ребята, а спрячьте алкоголь. Здесь не пьют. И второе. Если вы пьете, пьем мы только здесь. Я Запомните, все. все. Ваша Я задача на пляже, если вы с детьми, смотреть только за вашим, исключительно за вашим ребенком, а потом только спасатель ответственны за вашего ребенка. Понятно. Спасибо. Пожалуйста. И расскажите это, пожалуйста, еще раз. Друзья, случилась беда. Сейчас едем на выезд на тельбине. Человек, как оказалось, утонул. Был в алкогольном опьянении. Пошел в воду и больше не вышел. Сейчас будем ехать на место разбираться. Человек оставил вещи, принес. Сказал, что человек пропал. Ушел плавать на полтора часа и не вернулся. Угу. Какой человек. Вот-вот-вот э, подходит. Вот. Здравствуйте угу. вы. Э, он э, не мой. А что еще? Да. получается. Водолазы уже выехали. Полиция едет. Добрый день. Но я не пойму просто, как мы будем это делать, потому что даже непонятное примерно место, где куда он уплыл. Он просто, он сказали, что он зашел вот а так с краю, и вот а так оплыл, и уплыл туда, и все, и не вернулся. Вдоль буйков. Вдоль буйков? Вдоль буйков? Но. Э, как мужчина выглядит? Э, говорит, высокий, э, тонкий. Все. Ты, то есть ты его не видел? Я да? его не видел. Просто человек пришел, отдал вещи, все. А, права, права. Прав там вроде нет, там есть имя, фамилия. Антон Лысенко. Папа, будем звонить папе. Просто, блин, а как это? что, мы же даже ничего не знаем. Не, Мало 30-40. Я понял, мужчина 40. Алло, алло, здравствуйте. Это, это не... Это не ваш сын, это не ваш сын. Ваш сын Лысенко Антон, правильно? он плавал на Тельбине, на, на воде. Остались его вещи? Я, с... Я спасатель. Человек... Он ушел в воду и не вернулся. Сейчас будут водолазы искать его. Пожалуйста, придите э, на пляж. И сейчас будем... Это неизвестно, не точная информация, но придите обязательно на пляж. Здесь лежат его вещи. Да, Тельбин, это там напротив фонтана пляж. За вашу же безопасность мы боремся все это время. Ну, не опасно прыгать. Бесса. Да, конечно, да, нет, не опасно. Он уже один прыгнул, в... что да, юшка да, да, из он рта он пошла. Он алкаш, и он, он блядь, бухой вообще. Алкаш. Так нет, не важно, что он алкаш. Я Ты приземлился не не неправильно, я. все. Ты либо почку отбил, либо, блин... Ребят, прям. Лучше он спортом занимается. А по-вашему, молодой человек, вас все ищут, здесь пляж на ушах, вы оставили вещи, зашли в воду, и сейчас уже еду сюда водолазы вас искать. Потом, а почему ваши вещи без присмотра? И вы ушли в воду? Почему вы дома и без вещей и кошелька? Придите на пляж сейчас немедленно, немедленно подойдите на пляж. Там, где, там, напротив фонтана. Давайте сюда. Сотый отмена водолазов нашелся, человек, он был дома. Сотый отмена водолазов нашелся, человек. Он нашелся, он дома. да? Да. А я не видела, он мне создал. Ну, понятно. Ну, спасибо, спасибо. Да, да. да, да. да, да. Сука, да я просто да. меня кинули. Давайте берите вещи, пошлите заполним протокол. Конечно. Давайте. Вы завершили речи э, На Она 2, 2 две, а -а -а -а. две, Пока вы выйдете, вы зашли в воду. Спасибо. Вы понимаете, как, что ему было думать? Ну я я я понимаю. Мой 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 друг, друг, друг. Должен смотреть за, за, вещами, за, вещами, за вещами, за вещами, за вещами вот. Пошли. Ну так идем. Все, ну, ну вы, ну вы, ну мужчины, мужчин. Будем... Пошлите. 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 Спасибо, спасибо, спасибо большое. Все. у меня. Вы идете сюда, в лес, да? Да. А вы дадите... можете забрать? Рацию можете забрать? Я дам ей сделать, да. Так можно заменить это? Нет, это, наверное, на, на зарядку. Да? А, на зарядку. Ну, как хочешь. ちょっとちょっと Спасибо большое, Спасибо большое, мужики. Алло. Не потребляйте больше э, в такие ситуации. Э, слушай, я же говорю, бы вам... я... Это первый раз за 28 лет, я говорю, был, первый раз я бы вот такие попал. покупал. За 28 лет, первый раз. Э, Антон Сергеевич. Подождите, а дайте номер свой еще. Добрый а. день. Сейчас номер. Продиктуйте номер. Та батько, та батько мій. 99. Ми то в будь-якому випадку виконуємо якусь справу. Я 26 років теж в армію дав, mm. старшиною роти були. Ну, Тут якби ну, щоб, ніяк потенційно. Але треба бути безпечним, тому що піднялися. Ви свою роботу робите, то, і ви вірно поступили тут, і вам дуже то, ми вдячні, що ви так поступаєте, коли така таке наступаєте. <рес> Классник. В їх в очах видно все, що можна прочитати за багато років. 28 лет, блядь. Я вот вообще, я тупо реально не понимаю людей, которые вот 28 лет, блядь, ты мужик уже, реально, блин, мужик. И ты себе, блядь, ну, ведешь себя как ребенок. Вот это. Ну, набухаться, блин, оставить вещи, блин. И вообще, в принципе, нажраться и пойти на пляж. Это самое дебильное, что, я, что может быть вообще, блин. Первого права, и там те кадры крайне были просто шикарные. Вот он сидел и жизни. Да, Батя моя жизнь не така уже сладка, як була у тебе. Знаєш, ми так сиділи і там можна було побачити, про що вони спілкуються. Типа. Я так ти вийшов, чувак. Блін, ну я бать, не знаю. Батя, да ми блін, я тебе клянусь, всього 0,5 п'ять коньяка. Та що ти мені вреш, пастріла свого синього? Бать! Ну ладно, по чесноку 0,5 коньяка, но сверху мы по 0,5 пивка, но оно добыло, реально. И я пішов купаться и забыл про вещи. Пришел домой, пожрал, тут зима. Тебя... Ну бывает такое, видите, да? Ну, да, с кем не бывает. Хотя знаешь, что сегодня женщина говорила вот это, ребенку, я его сейчас убью. Mm -hmm. Тут женщину прибить надо, что она не смотрит за ребенком, а не ребенка трогать. Причем тут вообще ребенок не виноват в том, что он потерялся. Виноват родитель, потому что он не усмотрел за ребенком, правильно? Ну да. Правильно. Да, да, да. Они думают, что у них все хорошо. Но это ошибочное мнение. как будешь бросать его? Как бросить так, чтобы он нормально был? Иди и свяжи нормально. Сейчас утонет. Что это за фигня? Куда она взяла? Вот это? Снимите то, что для другого. Вы, блин, идет до да гран, блин, ваши лица смотрят туда, вдвоем. Что, не можете поделиться зоной или что? А что вы смотрите? Я что, не вижу или слепой? Вы вдвоем, блин, смотрели туда. А что в аптечке? И клапанный сразу. Дед, ну, что это такое, батя? Что? Димон, вот только что была эта ситуация, ну типа просто другими словами, ты как-то как с ним очень жестко сидел, волосов или так ну, с волосами, да? Так, блин, он, блин, он реально такой... Он затянутый, я тоже согласен. Он, да, он заливается, он просто он не, не, он не успокоен. Да, ты, кстати, это тоже правда. То есть, если видишь, что ты ему даешь команду, он не реагирует, или не коммуникация, останавливай, не, не выясняет отношения при всех. Ставишь на паузу, потом уходишь, говоришь, а, что, что не так? Ну, а -а -а, хорошо, отводить да? Ну, все все никакого падает, подавления да. во время общей беседы. <къех> то есть, только на то, что люди сами готовы пойти. <къех> передавить не надо. Нет, Нет а да вообще все просто. хорошо. С самого начала, мне кажется, вот ну, мое личное мнение, вот Димон красавчик. Вот в плане вот этих тренировок, он их так именно чук -чук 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 да, вот Димон. четко, жестко, жестко дает именно Димон а понять, тащи, чтобы они. Не... Не... А, Димон тащит только не перехвалите, парни. Да, М -м -м. Он, да, да. да, да, он, да, да, да. да и... Не, ну это мое личное мнение просто на лезвие скользит и главное, ага. чтобы он не упал ни в то, ни в ту сторону. Я может. Там вот у нас два потенциальных критических, очень часто с того млына прыгают, и людям необходима помощь. С помощью гидроцикла мы очень оперативно можем приподплыть и э, вернуть в сторону в безопасную зону берега. Буквально несколько секунд, да, то есть даже до минуты, и человек уже находится под присмотром И также быстро его можно буксировать в сторону берега, неважно, он в сознании или без сознания. Также очень эффективно использовать гидроцикл, если это прыгу с моста. Вот очень часто там были ситуации с южного моста и с пешеходного моста. Если... <связывающие> Все, спасибо, отличная работа. Кто мы? Пляжи -патруль! Пляжи -патруль! Плохо, кто мы? Я хочу в тишине сидеть и отдыхать. За дом туда отнесите это колесо, там стучите. Там же занимаются силовыми упражнениями. Вот туда и уберите. Но они позже убирают вроде бы. Не, ну это черт знает что. Вот сейчас я хочу отдыхать, а мне по голове стучат. Ну. Молотком стучат. Лучше приходите на настройку, там рук не хватает. Я только... занимает. Смена! Вот Быстрее, быстрее! Вот так вот, вот так вот он от убегал,

Пожалуйста. Вам покойник дает радость. Вам покойник дает радость. Почуваючи, пляжний патруль завершує свою робочу зміну на сьогодні. Нагадуємо, коли гардоку немає на вишці, купатися може бути небезпечним для вашого життя. Надалі ви відповідаєте за своє життя самостійно. До побачення!